Всем привет, ребята! Я вас хотела порадовать новостью, то что скоро я выложу видео, как же победить королевского тигона, проверка двух способов. И да, это мое настоящее лицо, мое настоящее вот. Сейчас покажу, если кто меня не знает. Да, вот это я. Ну все же. Кстати, хочу вас еще раз предупредить, то что возможно я дам свой ак, даже если вы не наберете 25 или 30 подписчиков. Я потому что сразу знаю, что вы их не наберете, но я сомневаюсь. Ну а на сегодня всем пока. И еще раз хочу сказать то, что в следующем видео будет как победить тигона, проверка двух способов. И один из них стопудово будет рабочий. Всем советую посмотреть. Так что ждите нового видео. Я, скорее всего, его выложу сегодня или завтра. Ну а на сегодня всем пока.